Рая никогда не считала себя подозрительным человеком. За 22 года брака она привыкла доверять мужу почти во всем. Сергей был спокойным, рассудительным человеком, редко повышал голос, всегда знал, что сказать соседям, коллегам и родственникам. Со стороны их семья выглядела образцовой. Дом с небольшим садом, аккуратная калитка, цветущие розы вдоль дорожки и привычные вечерние прогулки. Казалось, ничего не могло нарушить эту размеренную жизнь. Именно поэтому слова соседки показались Рае странными. В тот день она возвращалась с рынка, держа в руках тяжелые пакеты. Возле забора ее окликнула Анна Петровна. «Рая, можно тебя на минутку?» Рая улыбнулась. «Конечно». «Что случилось?» Соседка нерешительно оглянулась по сторонам. «Ты только не обижайся. Но я уже несколько недель замечаю странное». Рая нахмурилась. «Что именно?» «Пока тебя нет дома, кто-то постоянно стучит в вашу калитку». Рая удивленно посмотрела на нее. «Кто?» «Не знаю. Всегда по-разному одет. Иногда мужчина, иногда женщина. Но самое странное, Сергей сразу выходит. Будто заранее знает, что придут». Рая невольно усмехнулась. «Может, курьеры?» Анна покачала головой. «Курьеры обычно звонят. А эти только тихонько стучат». «И что дальше?» Сергей быстро открывает, они разговаривают буквально минуту, потом заходят во двор или уходят. Я сначала не обращала внимания. Но это происходит слишком часто. Рая почувствовала легкое беспокойство. Наверное, соседи по каким-то делам. «Может быть», — осторожно ответила Анна. «Просто решила сказать. Вдруг тебе это важно?» Рая поблагодарила ее и пошла домой. Весь вечер слова соседки не выходили из головы. Она попыталась вспомнить. Действительно, Сергей в последнее время все чаще просил ее сходить в магазин одной. Иногда неожиданно предлагал навестить сестру. Иногда сам вызывался отвезти ее в город, а потом срочно возвращался домой, ссылаясь на работу. Раньше она не придавала этому значения. Теперь детали начали складываться в странную картину. За ужином она как бы, между прочим, спросила: «Сегодня кто-нибудь приходил?» Сергей спокойно пожал плечами. «Нет». Ответ прозвучал слишком быстро. «Совсем никто?» «Нет». «Почему, спрашиваешь?» «Просто так». Он снова принялся есть. Будто вопрос был совершенно обычным. Но именно это спокойствие почему-то насторожило Раю еще сильнее. Ночью она долго не могла уснуть. В голове крутились десятки объяснений. Может, соседка ошиблась. Может, преувеличила. Может, Сергей действительно никого не скрывает. На следующий день все повторилось. Рая специально задержалась у магазина. Домой вернулась почти на час позже обычного. Сергей встретил ее на крыльце. Слишком приветливо. «Ты где была?» Я уже волновался. «Очередь большая». «Понятно». Она внимательно посмотрела ему в глаза. Он выглядел совершенно спокойным. Но возле калитки она заметила свежие следы шин. Будто совсем недавно здесь останавливалась машина. Кто приезжал? Никто. Опять тот же ответ. Рая промолчала. Вечером она решила проверить слова соседки. На следующий день сказала мужу, что едет в город на несколько часов. Он даже помог ей собрать сумку. «Не спеши домой». «Хорошо». Она села в автобус. Доехала до следующей остановки. Вышла. Через 10 минут вызвала такси. Машина высадила ее неподалеку от дома. Она прошла через соседний переулок так, чтобы ее не было видно из окон. Старые яблони отлично скрывали двор.
Прошло около 20 минут. Ничего. Рая уже начала думать, что зря поверила соседке. И вдруг... Тихий стук. Совсем не громкий. 2 коротких удара. Потом еще один. Калитка даже не дрогнула. Но дверь дома почти сразу открылась. Сергей вышел так быстро, словно действительно ждал именно этого сигнала. Рая замерла. У ворот стояла молодая женщина в светлом плаще. Лица отсюда было не разглядеть. Они обменялись несколькими словами. После этого Сергей быстро оглянулся по сторонам. Рая успела спрятаться за дерево. Через несколько секунд мужчина впустил незнакомку во двор. Калитка закрылась. Сердце Раи забилось так сильно, что она едва слышала окружающие звуки. Она простояла еще несколько минут. Потом осторожно подошла ближе. Во дворе никого не было. Все скрылись в доме. Мысли стали одна страшнее другой. Измена. Тайные встречи. Долги. Шантаж. Она уже собиралась войти, но вдруг остановилась. Если сейчас устроить скандал, что изменится? Он наверняка все объяснит. Или соврет. Рая тихо развернулась и ушла. Вечером она сделала вид, будто ничего не произошло. Сергей рассказывал о погоде. Спрашивал, как прошла поездка. Шутил. Улыбался. А Рая смотрела на него совсем другими глазами. На следующее утро она решила действовать иначе. Вместо вопросов она отправилась в магазин электроники. Молодой консультант внимательно выслушал ее. «Мне нужна маленькая камера». «Для дома». «Да». «С записью движения». «Именно». Через полчаса она уже возвращалась домой с небольшой коробкой. Установить устройство оказалось проще, чем она ожидала. Пока Сергей был в гараже, Рая закрепила камеру внутри прихожей так, чтобы она снимала входную дверь и часть коридора. Объектив почти полностью скрывался среди декоративных деревянных полок. Никто не заметил бы его с первого взгляда. Она проверила изображение через телефон. Все работало идеально. Теперь оставалось ждать. На следующий день она снова сообщила мужу, что уезжает. На самом деле она провела несколько часов у сестры. Но мысли постоянно возвращались к дому. Каждые несколько минут она открывала приложение. Сначала ничего не происходило. Пустая прихожая. Тишина. Потом в полдень камера прислала уведомление. Обнаружено движение. У Раи похолодели руки. Она открыла запись. Сергей быстро прошел по коридору. Через несколько секунд раздался знакомый тихий стук. Он открыл дверь. В дом вошел мужчина лет 50. Совсем не тот, кого ожидала увидеть Рая. Они о чем-то серьезно разговаривали. Мужчина держал в руках плотную папку. Через несколько минут появился еще один человек. Потом женщина. Все они по очереди входили через калитку после того самого условного стука. Никто не смеялся. Никто не обнимался. Разговоры были короткими и напряженными. Рая почувствовала растерянность. Это совсем не походило на роман. Но тогда почему Сергей скрывал их визиты? Она продолжила смотреть записи. В какой-то момент муж достал из шкафа большую металлическую коробку. Передал ее одному из посетителей. Тот внимательно проверил содержимое. Камера не записывала звук настолько четко, чтобы разобрать слова. Но лица говорили сами за себя. Все выглядели крайне обеспокоенными. Через несколько минут люди ушли. Сергей тщательно запер дверь. Подошел почти вплотную к камере. Рая невольно задержала дыхание. Ей показалось, что он сейчас заметит объектив.
Но он лишь устало провел рукой по лицу и ушел в другую комнату. Вечером Сергей снова уверенно сказал: «Сегодня вообще никто не приходил». Именно в этот момент Рая окончательно поняла одну вещь. Он лгал. Причем совершенно спокойно. Не запинаясь. Не краснея. Не избегая ее взгляда. Лгал так, словно делал это уже очень давно. Но запись камеры показала лишь начало истории. Настоящая правда скрывалась совсем в другом. И когда Рая решила внимательно пересмотреть все сохраненные видео с увеличением изображения, одна незаметная деталь заставила ее забыть даже о странных посетителях. На отражении стеклянной двери, почти у самого края кадра, мелькнула фигура человека, которого вообще не должно было быть рядом с их домом. И именно с этого момента вся привычная жизнь Раи начала стремительно рушиться.